Заяц, Коска и Равничок. Это было летом, жили в лесу заяц Коска, и была у него серая шкурка и длинные уши. Целыми днями он бегал и все хотел знать, кто, что, зачем встретил он как-то белку. А ты кто такая? А я белка Ленька. А я заяц Коска. Пойдем искать что-нибудь, узнавать у кого-нибудь что-нибудь. Некогда мне. Побежал Коска дальше.